Привет, мои котятки! С вами Даша, и я начинающий блогер по Роблоксу. Надеюсь, что вам понравятся мои видео, и мы с вами сдружимся. Немного расскажу о себе. Ребят, не судите, пожалуйста, строго. Меня зовут Даша, как вы уже поняли по началу видео. Я живу в стране Беларусь. Пока что не буду извините, это я пока что не буду говорить свой город. Ну, думаю, пока что это не обязательно. Также не буду пока что говорить свой возраст. Я хочу вам сказать, видео со слаймами больше на канале, наверное, не будет, потому что я буду теперь снимать Roblox. Очень надеюсь, что это видео попадет в рекомендации, и мы со всеми сдружимся. Очень надеюсь стать классным видеоблогером, и очень хочу, чтобы все у меня в блогинге получилось. Думаю, и хочу, чтобы это видео попало в рекомендации и хотя бы хоть сколько-то просмотров набрало. Я буду уже очень рада вашему лайку или же какого-то. В общем, видео, наверное, сегодня будет немного еще. А вот из-за этого я начинаю беситься, как не знаю кто. Ладно, проехали. Потом думаю по себе, я потом расскажу. Все, хватит уже скамить. Такая просто, да, подпишитесь на канал. Вот это будет и все видео. Так что буду рассказывать себе. Я музыкант, очень люблю рисовать. И также очень хочу стать видеоблогером. Так что, это, наверное, все мои хобби. Также я люблю рисовать Также я хожу на цифровое рисование. Это рисование на телефоне, планшете, компьютере. Это все, что я могу рассказать о своих хобби. Ну еще я могу рассказать себе. Я тот самый человек, который обожает кошечек. Я просто фанатею от кошечек. Еще я очень люблю хомячков и также аксолотлев. Вообще, кто не любит всех животных? Я их просто обожаю. Они няшечки. Также у меня есть кошка, которая чуть не съела попугая. Она всегда в мою комнату, пробирается такая, а почему мне Сеника не съесть? Да, моего попугая зовут Сеня, а мою кошку зовут Шаня. Надеюсь, что вы не будете судить так строго, потому что вы такие, реально сейчас становится очень много хейта в Ютубе, я это знаю. Также извините меня за голос. Пока что у меня нету микрофона, и играю я на телефоне. Мне не так-то просто снимать и паркурить одновременно. Так что еще раз прошу не судить строго. И думаю, пока мы не пройдем вот эту башню, это видео не закончится. Так. Возможно, я буду рассказывать парочку историй, также еще какие-нибудь челленджи с друзьями. Это очень даже возможно, я могу уговорить свою подругу. Так что, пожалуйста, ребята, не думайте, что слаймов типа уже не будет. Я буду выкладывать истории со слаймами. Но если только вы захотите, и только вы меня мотивируете снимать. Так что, как меня... Короче, ребят, это видео подходит к концу, потому что я пока что еще не освоилась. Господи боже. В общем, я пока что еще не освоилась в этом всем. Так что всем пока. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока. До новых встреч, ребята. Минуточку.